Сребрянский Андрей Порфирьевич. Воронеж. В память сельских ночей. Элегия. Люблю в задумчивом величии природы красоту. Люблю глухой полуночи затмение и мглу, и темноту. Мне темные вдали картины сада с домами поселян и свет луны, бродящий, как отрада, среди печальных стран, и свежее дыхание зефира с цветов и их росы, как идеал святой любви и мира, как идеал красы, отрадный здесь. И чувство осеняет блаженством тихим сна. Зачем же дни мне тоже не внушают, что ночь и тишина? Счастлив, кто верит здесь мечтам. Счастлив, кто верит здесь мечтам, кто улыбается надежде. Мне изменило все. И снам добра не верю я, как прежде. Увы, тот все похоронил, кто холодно на мир взирает, кто равнодушие нажил и счастью не доверяет. О заблуждение юных лет! Вы счастье на земле прямое, но опыт омрачил мне свет, и все потеряно былое. Трава с могилы Платона Ивановича Ставрова. Засохни здесь всей чаше с позолотой полынная трава. Я сберегу тебя с пленительной заботой, пока мечта жива. Я освящу тебя воспоминанием могилы тихой той, где ты цвела, где с утренним сиянием светилась росой. Трава, трава, ты полем не ходила к знакомым местностям. Не знаешь ты, что сердцу та могила, чей тлеет череп там. Как жизнь горька, как жизнь полынь, ты душна. Будь мне надежды цвет, что обниму я тех, кого так равнодушно взяла в объятия смерть.